Явился Дед Мороз американом. В трубу подарки он свои бросает. Шуба, пояс, живот и окуляры. Одессу слегка привалило снежком. Снега особенно немного, потому что сильный мороз, где-то минус 15. Хорошо на улице. Дороги немножко почистили, молодцы. Вчера даже видел одновременно едущие всех 7 снегоуборочных машин. Вот. А вчера тут пацаны на парковке дрифтовали до утра. А сейчас смотрю, вон, они с вами полицаи понаехали. Не дают пацанам покататься. Понятно, чего. Холодно. Главное, что не голодно. Ну, в принципе, если такой снег еще пойдет пару дней, то будет нам не очень тут весело. Всех с Новым годом, друзья, с Рождеством. С первым свежим снегом. Пошел я, короче, в лес.